Сегодня в селе Никольское Лаишевского района прошел ежегодный традиционный русский народный праздник Каравон. Праздник имеет более чем 300-летнюю историю и приурочен к престольному празднику села – Дню Николая Чудотворца. К этому времени заканчивается сев основных сельскохозяйственных культур. В селе Русское Никольское праздник отмечается в течение 3 дней. Начиная с церковной службы в сельском храме, он переходит к праздничным семейным столам, а затем на улицу, где устраивают гуляния и хоровод «Каравон». В 1993 году праздник приобрел статус республиканского фестиваля. С тех пор его география перешагнула далеко за пределы Татарстана. Как он проходит в год национальных культур и традиций? Самые яркие моменты в репортаже Диляры Юсуповой. Праздник русского фольклора «Каравон» воистину долгожданен. А как еще объяснить такое количество людей в одном месте? Как и каждый год, «Каравон» в этот раз начинается с мастерских ремесленников. Тут и фольклорные куклы, и деревянные изделия, и чудеса кованого мастерства. Это вот вы сейчас что делаете? Птичку. Птичку? Да. И эта птичка полетит в Крым на время России. Традиции, они вообще-то со времен еще, можно сказать, Ивана Грозного и еще раньше ковали просто металл до определенного времени, пока не научились плавить металл. А до этого выплавляли металл из обычной болотной руды. Каравон – это не только ремесленники и народное творчество, это прежде всего хоровод, символ русского, вообще российского народа, объединения, потому что к нему всегда можно присоединиться. Вот этот праздник – праздник единства, праздник, который показывает многогранность русского народа. Это слово «русские» как бы объединяет многие нации. Каравон объединяет всех. На праздник в этот раз приехал и председатель Госсовета Татарстана Фарид Мухаммедшин. Заглянул к ремесленникам и поучаствовал в народных гуляниях. Вы не топайте галоши, я сама потопаю. Неужели на галоши я не заработаю? Ансамбль «Родник» 7-й гимназии на Каравоне в 23-й раз. Этот традиционный праздник стал традицией и для них. Под балалайку так называемая каравонная песня, записанная жителями села Никольское. Разве чур моя милая, был в гостях я у тебя. Разве чур моя милая, был в гостях я у тебя. Все тут дружат, все очень много лет уже знакомы, все сохраняют традицию. И каждый разучивает какие-то традиционные песни, привозит на этот фестиваль. И это правда. Каравон приурочен к престольному празднику Николая Чудотворца. Имеет более чем 300-летнюю историю. Село Никольское стало домом для этого праздника. Возрождение его началось в 1988 году. Одноименный фестиваль проводится с 1993 года, а с 2003 он считается государственным праздником. Видите вот эту длинную очередь? Все они столпились к старой русской печи. Вообще это традиционно для Каравона. Здесь делают определенные пирожки. В традиционном формате они были с кашей. Сейчас это более современный вариант. Мы делаем с курицей, с сыром, с грибами и так далее. Но тесто стараемся делать народное. А именно народное, это значит с добавлением ржаной муки. Вернее, ржаной муки с добавлением небольшого количества пшеничной муки. Вот так вот несем традиционную культуру в массы. Перепечи. Так правильно называются эти пирожки. 100 перепечей в час готовит эта легендарная печь Константина Паскичева. Это значит, за 10 часов Каравона предстоит слепить и испечь 1000 ржаных пирожков с мясом, грибами, овощами. Спасибо. Вот такой традиционный пирожок. Очень тонкое тесто. В современном формате он с курицей и грибами. Сразу чувствуется, что из печи. Все
Все привыкли, каравон – народный фольклорный праздник. Вот тебе самовары из 50-х, целая коллекция ручной работы. А это тоже народная память, правда, из более близкого прошлого. Патефон этот ленинградский, этот город Молотов, нынешний Пермь, это Кировские Вятские Поляны, 50-х годов патефоны. А их можно как-то запустить? Конечно. Моя милая, был в гостях я у тебя. Раз вечер, моя милая, был в гостях я у тебя. Был в гостях я у тебя, угорчила ты меня. Был в гостях я у тебя, угорчила ты меня. Угорчила ты словами, небылицу принесла. Угорчила ты словами, небылицу принесла. Диляра Юсупова, Дмитрий Шлемин, 7 дней. Слова, небылицу, пустые речи,